На протязі двох місяців 2017 року на території нашої області зареєстровано 41 квартирна крадіжка. Багато хто злочинців, як не прикро, намагаються проникнути в приміщення громадян і наживитися на цьому. У зв'язку з тим, поліцією охорони по всій Україні проводиться ця вся акція, щоб взяти під охорону, помешкання громадян. Суть акции ⁇ квартира под охрану ⁇ она проводится, в принципе, социальная акция, которая проводится Министерством внутренних дел. Вот. Суть ее в том, чтобы помочь гражданам обезопасить свое иму имущество. основе акции ⁇ это скидка в, в размере 50% на работы с монтажа. Если во время акции поступает заявка либо непосредственно в отдел охраны, управления, либо через номера колл-центра департамента полиции и охраны, который работает в круглосуточном режиме, после обращения граждан, граждан сразу же обрабатывается его заявка. На место, то есть какая квартира, либо дом будет сдаваться под желание гражданина сдать под охрану, Выезжает туда инженер. Наш специалист, который проводит предварительное обследование, подготавливает проектно-сметную документацию, что необходимо для блокировки того или иного помещения. Итак, Стать. Стать. Деньги к Ивану. К Ивану. Ладно. Часы. Есть? Часы. Часы. Часы, часы. Сумки давай сюда. давай сюда. Давай, Кольце, кольце. Стояти поліція, кинь зброю. Руки вгору! Сихоли, ребята, руки вгору! На На підлогу! На підлогу! Ліву руку зараз! Бежать! Повернуться на левую сторону. Бежать! Право! Ноги по себе. Так.